Если вы послушаете пленку, то услышите его и щелчок клавиши «Стоп», потому что перекос уже исчез. Майк видел перед собой четкий прямоугольник. Повернулся, посмотрел на дверь номера 1409 через коридор, потом вновь перевел взгляд на 1408. Обе двери выглядели одинаково. Белые, с золотыми табличками и ручками. Никаких перекосов. По 4 прямых угла, соединенных прямыми линиями. Майк опять наклонился. Рукой, в которой держал мини-диктофон, подхватил чемоданчик, другую руку с ключом протянул к замку и замер. Появился перекос. На этот раз справа. «Это нелепо», – пробормотал Майк, но тошнота вернулась. Тошнота, которая уже не напоминала морскую болезнь, а была ею. «Во всем виноват Олин», – подумал Майк. «Именно этого он и добивается. Как следует накрутил, завел. Как бы он смеялся, если увидел меня в этот момент, как...» И тут до него дошло, что Олин, возможно, видит его в этот самый момент. Майк оглядел коридор, не заметив, что головокружение и тошнота исчезли, как только взгляд сместился от двери до потолка. Слева от лифтов увидел то, что и ожидал. Камеру внутреннего наблюдения. Один из сотрудников службы безопасности отеля наверняка постоянно дежурил у мониторов, и Майк мог поспорить, что Олин сейчас стоял рядом с ним, оба смотрели на него и улыбились, как обезьяны. «Чертов два», — подумал Майк. «Я оставался в доме Рилсби, спал в комнате, где убили 2 членов его семьи. И я спал, поверьте вы мне или нет. Я провел ночь рядом с могилой Джеффри Дахмера и еще одну неподалеку от могилы Лавкрафта. Я чистил зубы рядом с ванной, в которой сэр Дэвид Смайт вроде бы утопил обеих своих жен. Я давно уже перестал бояться историй, которые рассказывают у костра в летнем лагере. Хоть я проклят, если вы меня уели». Он посмотрел на дверь. Четкий, безупречный прямоугольник. Пробурчал что-то неразборчивое, вставил ключ в замочную скважину, повернул. Дверь открылась. Майк вошел. Дверь не захлопнулась за ним, пока он искал на стене выключатель, не оставила в полной темноте. Выключатель он нашел. Когда нажал на клавишу, вспыхнули лампы, подвешенные под потолком хрустальной люстры. Зажегся этажер у стола в дальнем углу комнаты. Окно располагалось над столом, чтобы тот, кто сидел за ним, мог оторваться от работы и взглянуть на 61-ю улицу. Или прыгнуть на 61-ю улицу, если вдруг возникнет такое желание. Только Майк поставил чемодан на пол у самого порога, закрыл дверь, нажал клавишу «Рекорд», загорелся маленький красный огонек. По словам Олина, 6 человек выпрыгнуло из окна, в которое я сейчас смотрю, начал Майк. Но этим вечером я не собираюсь нырять с 14-го, простите меня, с 13-го этажа отеля «Дейзи». Окно забрано стальной или железной решеткой, безопасность лучше еще одних похорон. По моему разумению, 1408 относится к категории номеров, которые называются полулюкс. В комнате, где я нахожусь, 2 стула, диван, письменный стол, стойка с дверцами, за которыми, скорее всего, телевизор и мини-бар, ковер на полу ничего из себя не представляете. Можете мне поверить, не читая персидскому в кабинете Олина. На стенах обои, они... Один момент. В этот момент раздается очередной щелчок. Майк вновь нажимает на клавишу «Стоп». Собственно, вся запись фрагментарно, состоит из отдельных отрывков, чем разительно отличается от более чем 150 кассет, ранее надиктованных Майком и хранящихся его литературного агента. Более того, с каждым новым отрывком меняется голос. Если начинал диктовать человек, занятый важным делом, то потом он уступает место другому человеку, совершенно сбитому с толку, плохо соображающему, который, того не замечая, уже разговаривает сам с собой. В тот момент, когда Майк выключил мини-диктофон, он заметил картины на стенах. Их было 3. Дама в вечернем туалете 20-х годов, стоящая на лестнице.
парусник, летящий по волнам, и натюрморт с преобладанием желтого и оранжевого цвета, яблоки, бананы, апельсины. Все под стеклом и скособоченные. Он хотел упомянуть об этом, но подумал, а стоит ли наговаривать на пленку про 3 скособоченные картины. Вот и про перекошенную дверь хотел наговорить, да только выяснилось, что дверь совсем не перекошена. Просто в какой-то момент его подвели глаза. Ничего больше. Левый верхний угол картины с дамой на ступенях опустился как минимум на дюйм относительно правого. Точно так же висел и парусник, с борта которого пассажиры наблюдали за летающими рыбами. А вот у желто-оранжевых фруктов Майку казалось, что они освещены жарким экваториальным солнцем, солнцем пустыни, каким рисовал его Пол Боулс. Левый верхний угол поднимался над правым. Взгляда, брошенного на картины, хватило, чтобы вновь вызвать тошноту. Его это не удивило. Срабатывал рефлекс на определенную ситуацию. Стекла над картинами покрывала пыль. По одному он провел пальцами. Какое-то время смотрел на 2 параллельные полосы. На ощупь пыль казалась жирной и склизкой, как шелк, перед тем, как он начинает гнить. Пришло на ум. Но и это сравнение он не собирался оставлять на пленке. Откуда он мог знать, каков на ощупь шелк, который вот-вот сгниет? На такие сравнения способен только пьяный. Поправив картины, он отступил на шаг и вновь внимательно всмотрелся в каждую. Женщина в вечернем туалете у двери, ведущую в спальню. Пароход, бороздящий одной из 7 морей слева от письменного стола. И, наконец, отвратительно нарисованные фрукты у стойки с телевизором. Где-то он ждал, что картины вновь скособочатся, а то и упадут на пол, как это случалось в фильмах. И так они провисели долго. 2 мнений тут быть не может, думал Майк. Если я сниму их со стен, то увижу за ними более темные, не выцветшие участки обоев. Может, полезут и какие-нибудь жучки-червячки, как бывает, если выворачиваешь из земли камень. Он и сам не знал, откуда взялась эта шокирующая, отвратительная мысль, но перед его мысленным взором возникли слепые белые черви, как гной, выползающий сквозь прямоугольники обоев, прикрытых картинами. Майк поднес диктофон к рту, включил его на запись и сказал: «Такие мысли появились у меня в голове стараниями Олина. Он изо всех сил пытался напугать меня, сбить с толку, дезориентировать, и ему это удалось. Я не хотел... Не хотел что? Об этом можно только догадываться, потому что на пленке следует короткая пауза, после которой Майк Энсин говорит ясно и отчетливо, чеканя: «Я должен взять себя в руки. Немедленно». И следует щелчок включения записи. Он закрыл глаза 4 раза, глубоко вдохнул, задерживая воздух на 5 секунд, прежде чем выпустить его из груди. Раньше ничего похожего с ним не случалось. Ни в домах, где вроде бы обитали призраки, ни на кладбищах или в замках, славящихся тем же. Какие там призраки? Скорее, речь могла идти о том, что он обкурился низкокачественной травкой. Это проделки Олина. Олин загипнотизировал тебя. Но ты вырвался из-под его чар, послышался в голове его внутренний голос. Ты должен провести эту чертову ночь в этом номере. И не только потому, что в более интересном месте ты еще не бывал. Даже без Олина ты близок к тому, чтобы написать о призраках лучшую историю десятилетия. Главное, ты не должен дать Олину выиграть. Ему и его лживые байки о 30 людях, которые вроде бы здесь умерли, они не должны победить. Ты окажешься на коне, не он. Поэтому глубокий вдох, выдох. Глубокий вдох, выдох. Он вдыхал и выдыхал порядка 90 секунд. И когда вновь открыл глаза, почувствовал себя гораздо лучше. Практически пришел в норму. Картины на стенах висят прямо. Фрукты в вазе такие же желто-оранжевые, разве что еще более отвратительные. Безусловно, фрукты из пустыни. Съешь один
и будешь дристать до посинения.